Шел по Африке слоненок, шел и песню напевал. Шел по Африке слоненок и жирафа повстречал. Ну зачем тебе слоненок? Задает жираф вопрос. Ну зачем тебе слоненок вместо носа пылесос? Попугай кричит: «А уши! Уши славно лопухи!» Попугай кричит: «Послушай, это стыдно! Хи-хи-хи!» «Ты горай ли, слоненок?» – запищала крошка-мышь. «Ты горай ли, слоненок? Отвечай-ка, что молчишь?» И сказал тогда слоненок: «Что, для вас я не хорош?» И сказал тогда слоненок: «Я на мамочку похож, для нее я самый славный, самый лучший, самый главный». На лесной полянке в домике цветочки поселилась фея, солнышкина дочка. Рыженькие белки ей несут орешки, собирают ягоды для нее олешки. Ёжик тащит яблоко, пчёлы дарят мёд. А бобры для феи смастерили плод. Зайки из ромашек ей сплели венок. Утром поливает розы серый бот. Любит фею каждый, кто живёт в лесу. Фея дарит лесу лето и красоту. Послушай.